Всем привет! И вы на канале Вера Хэппи. Получается так, что мы едем уже завтра на море. И это будет влог. Как мы будем ехать на море и приедем на море. И да, я покажу, как мы купаемся на море. Нам уже через 2 часа ложиться спать, а мы еще не полностью убрались в квартире. Поэтому нам осталось немножко убраться, и мы будем ложиться спать. И сегодня мы не будем гулять. Поэтому не забывай подписываться и ставить лайки, чтобы не пропускать новые видео. Сейчас у нас будет 5 утра. Для нас это будет вечность, 7 часов, а для вас это будет как 2 минуты. Всем доброе утро. Это уже 5 утра практически в Краснодаре. Я же говорила, для вас это проведется как миг. У нас сейчас 04:55. Нам через час уже надо пора выезжать. Сейчас пойду умоюсь, пройдет час, и я оденусь и уже засниму вам следующий кадр. Ну вот, я уже одета. Я поеду на море вот в такой футболке и в моих черных штанах. Сейчас мы собираем еду и уже, можно сказать, поедем на такси до вокзала. А встретимся мы с вами прямо сейчас в такси. Уже на автовокзале. Нам тут еще сидеть 30 минут. Вот мы уже и сели. Мы уже сели в автобус и сейчас поедем. И встретимся уже в отеле. А мы уже едем заселяться в отель. Успели купить уже вот такую панаму мне. Вот такую панаму вот. Вот мы и приехали в номер. Сейчас я вам его покажу. Вот так заходишь, и вот тут у нас туалет. Вот такая раковина и вот такой душ. А у нас кухня вот так. Вот такая кухня и вот такой столик. Вот такой диван. Такая кровать, где буду спать я там. Такой шкаф возле кровати. Для этой кровати у нас стоит вот эти две. По окну вот эти две кровати. Вот такая кровать. Вот так выходишь из дома. Стоит такая лавочка, вот такой столик и вот такая зелень. Продолжается на 2-й этаж для детей поиграть. А вот и мой купальник. Сейчас пойдем на море. Привет! И это уже окончание видео. И мы идем на море. Покажу Азовское море, и вы выберете, поедете ли вы на него или нет. Идем на море, а ты не забудь подписаться и поставить лайк. Мы на море. Вот столько людей на Голубицкой. Вот и само море. Наконец-то мы добрались до моря. Всем пока и для новых встреч. И через 2 дня будет новое видео. Пока-пока! Всем привет, и это второй у меня влог про море, как мы находимся. Сейчас мы идем на виртуальную реальность. Смотрите, какую красоту мы встретили. Аня и Вова снимают эту красоту. Давайте тоже поснимаем. Это типа речка. А вот мы и идем в виртуальную реальность. Мы подходим и видим кепки. Вот такое. Погода на море резко поменялась, и сейчас пойдет дождь. Мы по дороге и видим вот это все. Мои панамы! Не забудьте подписаться и поставить лайк.